Здравствуйте. Песня Агаты Кристи «На войне». Играется на четырех аккордах. АМ, Джи, С, Е. Вступление играет так. Зажимаем аккорд АМ. Проводим по струнам с пятой по третью. Играем потом третью, первую, вторую. И опускаем палец указательный, вторую открытую. Потом нажимаем тут сразу аккорд G. Проводим шестую по четвертую. Потом играем третью, вторую, третью, открытую, первую на третью, первую на первую, первую открытую. Ставим аккорд С. Проводим с пятой по вторую. Провели. Играем вторую на третьем. Вторую на первом. Потом опять вторую на третьем. И вторую открытую. Получается так. И зажимаем аккорд Е. И проводим шестой по вторую. И также играем вторую открытую, вторую на первом. Вторую открытую. И ставим аккорд АМ из заново. Все вместе получается так. Так, играем два раза. Когда проводите по струнам, лучше делать это ногтем звончим. И на втором круге, когда ваш аккорд Е, просто бьем по аккорду Е, потом зажимаем такой аккорд, как D, только сдвигаем его на два лада. И дальше идет басовая партия. Нажимаем шестую на пятом, дергаем шестую открытую, шестую на третьем, шестую на пятом. Потом шестую открытую, шестую на пятом, на четвертом, на третьем. Шестую открытую, шестую на втором, шестую на третьем. Медленно. Потом повторяем также шестую открытую, шестую на втором, шестую на третьем. Затем дергаем пятую на третьем, пятую открытую, пятую на втором, пятую на третьем. Медленно получится все так. И играем потом опять так же пятую открытую, пятую на втором, пятую на третьем. Четвертую на втором, четвертую открытую, медленно. После как сразу так. И когда играем четвертую на втором, четвертую открытую.
пятую на втором, пятую скрытую получается все вместе. И в одном моменте здесь можно сыграть немного по-другому. В этом моменте можно играть не пятую открытую вторым третьим, а играть пятую на третьем, шестую на третьем, пятую открытую и пятую на третьем. Вот в таком моменте. Ну, в принципе, песня играется обычным боем. И в конце, возможно, после завершения всех куплетов припевов, сыграть так еще, как типа соляк на басах. Зажимаем аккорд АМ на пятом ладу и играем так. Пятая, шестая на пятом, пятая на седьмом. Шестая на восьмом и на седьмом. Затем играем шестая на седьмом, пятая на десятом, на восьмом, на седьмом. Потом шестая на десятом, на восьмом, на десятом, на седьмом. И шестая на седьмом, на восьмом, на седьмом и на пятом. Отыграется два раза. А в конце, вот, когда сыграли шестую на седьмом, пятую на десятом, на восьмом, на седьмом. Потом играем. Шестую на десятом, на восьмом, на десятом, пятую на седьмом. И затем пятую на десятом и на одиннадцатом. В принципе, такой вариант песни. Пробуйте, играйте. Всем пока.